A skutečně se budeme snažit, aby aspoň většina těch produktů byla dostupná nejpozději v měsíci prosinci. Все первые необходимые пробники для сертификации мы уже отправили в Россию, и мы надеемся, что уже в декабре новая коллекция будет доступна для вас в России. Так, stejná situace, to znamená plánováno na prosinec v Rusku, je i u nové produktové řady Essence syrupů. Подобная ситуация обстоит и с нашей новой серией продукции сиропы. Мы также ожидаем их в декабре. A teď bych vám chtěl něco málo říct o prvních třech produktech v rámci této produktové řady. Já bych chtěl vám rozkázat o prvních třech produktech z té produktové série. Prvním produktem je sirup s názvem Immunity System. První produkt je produkt s názvem Immunity System. Tento produkt nebo jeho hlavní složkou je extrakt aceroli, což je extrakt z plodů tropické třešně. Первым главным компонентом этого продукта является экстракт ацероли или же экстракт, полученный из плодов тропической вишни. Když jsem poprvé vlastně o acerole slyšel, my už jsme zvažovali tuto surovinu použít při některých nových produktech řady Home Pharmacy, tak jsem se dozvěděl, že je to nejbohatší přírodní zdroj vitamínu C. Когда я впервые услышал об этом компоненте, о экстракте ацероли, мы уже ранее планировали использовать его в некоторых продуктах серии Home Pharmacy. Я узнал, что он является богатейшим природным источником витамина С. Ацерола přispívá ke správné funkci imunitního systému a ochraně buněk před oxidativním stresem. Ацерола способствует правильному функционированию иммунной системы и также защите клеток от окислительного стресса. Také přispívá k tvorbě kolagenu. Также она помогает образованию коллагена. Pomáhá snižovat míru únavy a vyčerpání. Помогает снизить усталость и истощение. A přispívá k normální činnosti nervové soustavy. A takže spôsobuje normálnemu fungování nervové systémy. Dalšími komponenty tohoto produktu jsou oligonukleotidy z kvasinek. Sledujícím komponentem tohoto produktu je drživé oligonukleotidy. Jsou to látky, které obsahují všechny typy vitamínů skupiny B. Это вещества, которые содержат все витамины группы B. A vitamin B příznivě ovlivňuje imunitní systém. A vitamin B положительно влияет на иммунную систему. Vitamíny skupiny B jsou vhodné při zvýšené únavě, depresích a zlepšují stav nechtů a vlasů. Vitamin B podchodit při povýšené utomljajmosti i depresivním состоянии, a takže ulepšuje состояние ногтей i волос. Takže to je první produkt. Druhým produktem je sirup s názvem Antistress. Итак, это был первый продукт. Вторым продуктом является сироп с наименованием Антистресс. V tomto sirupu se můžeme setkat se dvěma patentovanými látkami. V tom produktu my můžeme vstřetit dva zapatentované věštva. První látkou je Afron. Prvým komponentem je Afron. Získaný z extraktu šafránu. On получается из экстракта шафрана.
standardizovaný pomocí HPLC na další patentovanou látku, která se nazývá Leptikrosalides. Он стандартизирован с помощью метода ВЖХ на следующий компонент, который является запатентированным, и он называется Leptikrosalides. Což je bioaktivní sloučenina, která pomáhá při relaxaci duševní a fyzické rovnováze a při udržení pozitivní nálady. Это биоактивное соединение, которое помогает расслабиться, достигнуть психического и физического равновесия, а также поддерживает хорошее настроение. Další složkou v tomto syrupu je opět acerola, o té jsme již mluvili u minulého produktu. Следующим компонентом является ацерола. Мы уже говорили о нем в предыдущем продукте. A následuje aminokyselina tryptofan. Следующим компонентом является аминокиселина триптофан, která je potřebná pro každou tělesnou buňku. Которая необходима каждой клетке организма. Тело с его помощью вырабатывает ключевые нейрогормоны серотонину. Организм с его помощью вырабатывает ключевые нейрогормоны серотонин, мелатонин, энзимы, витамины ряда B3 и тысячи других látek. Ферменты, витамины группы B3 и другие и тысячи других веществ. А потом є tady také dobré zmínit, že tryptofan v kombinaci s vitaminem B6 přispívá k normální psychické činnosti, ke snížení míry stresu a únavy nebo vyčerpání. Еще было бы хорошо сказать, что триптофан в комбинации с витамином B6 стимулирует нервную систему и снимает стресс, утомляемость и истощение. Последним продуктом в той первой волне, то есть третьим сиропом, є сироп с названием антиоксидант. Последним продуктом, который мы вам представим, это сироп антиоксидант. Hlavní složkou je extrakt silimarinu. Главным компонентом является экстракт силимарина, který obsahuje účinné látky, nacházející se v léčivé rostlině Silibum marianum. Активные вещества, получаете из активных веществ, которые содержатся в лекарственном растении Silibum marianum. Это tedy остропестрец марианский, а с touto látkou se můžeme setkat ještě v jiném našem produktu, a to je концентрат aloe vera. Также он называется расторопша, и с этим веществом мы могли также ознакомиться в нашем продукте в концентрате алоэ вера. Tato látka zlepšuje funkci jater. Это вещество улучшает функцию печени. A podporuje regeneraci jaterních buněk. И способствует регенерации клеток печени. Далее, детоксикует организм. Детоксифицирует организм. А ма выразный антиоксидачный учинок. И обладает сильным антиоксидантным действием. Далее, се в томто сиропу можем сеткать с латкой экстракт яватый. Также мы можем в этом продукте встретить экстракт яватый. Což je velmi účinné přírodní diuretikum. On является очень эффективным натуральным мочегонным средством. Používá se při onemocnění močového měchýře a ledvin. Он используется при заболеваниях мочевого пузыря и почек. Včetně bakteriálních infekcí a ledvinových kamenů. Включая бактериальные инфекции и камни в почках.
Při problémech s játry a žlučníkem, včetně žlučových kamenů. Takže on используется при проблемах с печенью, желчным пузырем, включая камни в желчном пузыре. A také se používá při léčbě дны a ревматизма. А также используется при лечении подагры и ревматизма. Jak jsem již říkal na začátku, k certifikaci těchto produktů bude docházet v průběhu měsíce října, takže bychom také plánovali naskladnění v Rusku na měsíc prosinec. Как я уже говорил в начале, сертификация этих продуктов запланирована на октябрь. В России на складирование этого продукта мы ожидаем в декабре месяце. Так, а то и все, что се týká продукту. А еще бы вам хотел указать одну новинку, týkajícíся нашей новой побочки. До конца этого týdne otevřeme новую побочку в Ирску. И это все, что касается новых продуктов. Сейчас я бы хотела рассказать вам о новом, об открытии нашего нового филиала. Это филиал в Ирландии. Поперве мы начали с Англии посылать збожи до Ирска на начале этого года. В первый раз мы начали отправку посылок из Англии в начале года. Aktuálně máme v Irsku 12 členů. Aktuálně u nás v Irlandii nachodíce 1200 členů. Minulý měsíc se tam kvalifikovali dva první zlatí manažeři. A v prošlém měsíci tam kvalifikovali dva zlatí manažeři. A minulý měsíc jsme v Irsku dosáhli obratu 140 tisíc bodů. А также в прошлом месяце в Ирландии мы достигли оборота 140 тысяч баллов. А когда я смотрел перед двумя днями, так уж там был оборот 120 тысяч баллов. А когда я смотрел на обороты два дня назад, то там уже было 120 тысяч баллов. Takže chtěli bychom tímto Irsku popřát mnoho štěstí a úspěchů do budoucna. И мы бы хотели Ирландии пожелать очень много больших успехов в будущем. Věříme тому, že в prosinci překročíme obrat 350 тысяч bodů. И мы верим, что уже в декабре мы пересечем границу оборотов 350 тысяч баллов. A na to, že je to země, kde je tuším kolem 6 milionů obyvatel, tak si myslím, že by to byl úžasný výsledek. И если учесть, что в этой стране всего 6 миллионов жителей, то этот результат бы был просто замечательным. Так, а tohle byla последняя информация, которую мы про вас имели připravenou. Это была последняя информация, которую мы подготовили для вас. Увидимся опять аси за месяц. Встретимся опять через месяц. To si pro vás připravíme nějaké informace v té době již z proběhlého anniversary. I my podgotovíme dla vás už jakýté informace na to vrémě už z anniversary, který projde. Takže ti, kteří se nekvalifikovali a nebudou se moci účastnit online, tak se to aspoň dozví s takovýmto zpožděním. И все люди, которые не квалифицировались, у них будет возможность узнать об этом мероприятии больше через вебинары. А, можно си про вас приправиме засе някаку продуктовую новинку, небо някаку новинку с расширением системы, так же тешиме се на вас за месяц. И, возможно, мы опять подготовим для вас какую-то новинку из нашей продуктовой серии или же из технической сферы. Мы опять увидимся с вами через месяц. Takže zatím se mějte moc hezky. Я желаю вам всего самого хорошего. Dávejte na sebe pozor, dávejte pozor na svoje rodiny, protože samozřejmě neustále bojujeme s koronavirem. Берегите себя, берегите свои семьи, потому что мы все еще находимся в борьбе с коронавирусом.
A budu moc rád, když se za měsíc znovu uvidíme u webináře a pevně věřím, že se brzy uvidíme snad i osobně. Takže zatím se mějte moc pěkně. И я надеюсь, что через месяц мы увидимся на нашем вебинаре. И я очень надеюсь, что в скором времени мы увидимся и лично. Спасибо вам большое. Также чао. Всего самого доброго. До свидания.